フフフフ。 А ми продовжуємо спілкування, і власне я хочу знов таки звернутися до наших глядачів. У нас є ще два квитки, які, в принципі, ми можемо подарувати тим, хто зацікавлений в тому, щоб зустрітися на лекції з Девідом Лінчем, гуру трансцендентальної медитації, і дізнатися, що це таке, якщо ви хочете стати більш успішним, реалізовувати свій потенціал, якщо ви хочете гармонізувати свій внутрішній простір, і щоб поруч з вами людям було затишно, і вони відчували себе захищеними. Будь ласка. Телефонуйте нам, ставте запитання, можливо, якісь коментарі. Я переходжу до нашого лівого крила, а, і тут знаходяться надзвичайно талановиті і особливі люди, які, як мені здається, вже знайшли свою гармонію. Катя Чілі, Катю, я вітаю тебе. А, ти сьогодні ввечері будеш з нами на території позитиву в музичному ефірі? Але сьогодні ти прийшла не для того, щоб співати, а для того, щоб поділитися своїм досвідом. Ти практикуєш трансцендентальну медитацію. Розкажи, будь ласка, як ти до цього прийшла і Чего она тебе дала? Да, я практикую э, трансцендентальную транс медитацию и планирую ну, далее <мол> практиковать. Да. Эта практика помогает возвратиться к своему покою, к ощущению покоя. Покой – это состояние ума, когда видно, когда виднее. Чем более установленный покой, тем более видно. И таким образом это возможность выходить из единственной матрицы, потом может быть из нескольких матриц. И в идеале, если покой установленный достаточно стабильный, то это выход в принципе из матриц. Это пространство всех вариантов, по крайней мере, на уровне ума. Скажи, будь ласка, зазвичай вважається, що артисти не повинні бути в такому заспокоєному стані. Що артистам треба, щоб були якісь пристрасті, щоб в них щось там кипіло, щоб вони страждали. Тоді вони пишуть якісь пісні, а потім люди їм вірять, а потім вони виходять і там виснажуються на тих концертах, а потім вони лежать і там відчувають, що Боже на, нарешті, нарешті до мене прийшло те 5 10 десяте, якесь там відкриття. Ти всього цього як артистка не хочеш відчувати всіх цих. Пристрастей, а как раз пребываты в стане такой сбалансированной советомости. А, не совсем так. Я как артистка как раз осознаю ответственность того места, на котором я нахожусь и которое я выбрала. Поэтому я просто выбираю транслировать любовь и силу. Любовь как силу, а не помехи. То есть моя задача... Транслировать не мусор, но быть любовью той силой, которой мы являемся на самом деле. Но быть установленной любовью и выйти за пределы ярлыков, представлений, и быть живым явлением, и взаимодействовать с существами как с живыми явлениями, но не как с ярлыками, не как с программами, не как с представлениями о. Это немножко иной уровень существования. Хотела со своей стороны добавить, что это действительно уникальный инструмент, уникальный. Он не единственный в мире. Но он уникальный. Эту практику можно практиковать через разные традиции разных земель. То есть в православии есть такая традиция, как есихазм. Это практика по сбору ума. Она не преподается в Божественных Академиях сейчас, но этой практикой пользуются люди святые, которые находятся в уединении. Это практики в разных религиях, которые напоминают собой повторение имен Бога, либо личности, которая воплощает в собой любовь. Просто лишь для того, чтобы как якорь не терять идентификацию с любовью, когда вокруг очень большая скорость. То есть это возможность остановить внутреннее время. Скажи, пожалуйста, ты вы используете анценитальную медитацию просто как практику, че возможно для тебя это способ жизни и э, все ж таки повязано с религией. Это инструмент, угу. это инструмент, который Махаришша Махи Махиш Йоги подарил Западному обществу и который существовал тысячелетия на Востоке. Это большой подарок. Это просто подарок, эта традиция благодаря этому человеку вышла в достаточно агрессивное и плотное пространство. Пространство, в котором люди уже задыхаются и умирают просто от суеты, от поверхностного, от, от ощущения мишуры, либо навязанного, навязанного пространства, а ненастоящего. Это возможность выйти из пространства ГМО и прикоснуться к чему-то очень ценному, что на самом деле, что соединяет всех существ в этом мире. И неважно, ты находишься в Зимбабве, ты в Нью-Йорке, в Гонконге, на хуторе Абырок, это Киев, Ліба це это Китай. Это что я, знаю, очень я знаю, що ти що ти проводиш лекції і ти розповідаєш людям, як їм до цього прийти правильно. І там відбуваються ще в тебе якісь певні практики, які ти сама використовуєш, це зцілення вібраціями, звуком я ділюсь только ті лекції, які я провожу, Я ділюсь только лише реалізованим знанням. Немножко з другої сторони це відбувається. У меня нет парампара ситхи, у меня нет парампара обучения. То есть я не получила инструментов на обучение. Я просто практикую мантру. А на своих лекциях, на встречах с людьми я делюсь лишь собственным опытом и традицией передачи нашей земли. Это то, что на нашей, что, я, земли да, что я имею право. То есть это личные мои исследования, подкрепленные опытом. Я по-прежнему обучаюсь, я обучаюсь всему, чему я могу обучиться, и в моей среде, в, в, в среда моего общения очень много людей, практикующих тем, людей, практикующих знания разных традиций, разных традиций. Но на самом деле, ребята, это об одном. Инструменты разные. Головне і сущностно через них, щоб постигати свою природу. Скажи, будь ласка, ну, чи хотіла принцип... б ти безпосередньо потрапити на лекцію Девіда Лінча і з ним поспілкуватися з приводу свого досвіду і поділитися з ним своїми відчуттями? Адже якщо людина практикує трансцендентальну медитацію 45 років, то напевно ж в нього так само є ще і є куди прагнути і чого досягати? Знаєте, в цьому мірі все односительно. В этом мире все относительно, потому что каждый из нас нуждается в поддержке. На самом деле, по правде говоря, я думаю, что Дэвид Линч, приехав в нашу страну, также получит поддержку. Потому что в нашем обществе эм люди более живые, чем на Западе, то есть это они более пробужденные просто в силу обстоятельств на планете Земля. Но на Востоке люди более пробуждены, чем у нас, просто опять-таки более обстоятельств, более обстоятельств. Дело в том, что э, э, практики разнятся, но механизм Постіження знання ум'єдиний тобто, взагалі то мені здається, що людина, яка прагне знань і яка хоче до них долучитися, вона все одно так чи інакше знайде спосіб і свій шлях до цих знань. Ви знаєте, ви вже напевно неодноразово чули на нашому каналі, що тепер кожен з наших співгромадян чи гостей столиці може долучитися на хрещат.